Наостанок пропонуємо вам переглянути публічний звіт Дніпропетровської облдержадміністрації, який надав радник губернатора нашої області Юрій Голик. АТО. На прошлой неділі ми почали ремонт реабілітаційного центру на базі госпіталя ветерана ВОВ в больнице Мечникова. ремонт состоит из двух частей. Непосредственно ремонт помещения, приведение его в нормальный божеский вид, в современный и закупка современного оборудования. Закупка оборудования в размере 7 миллионов гривен а, проистекает за счет средств областного бюджета. Причем, что очень важно, этих средств изначально в бюджете не было. Это сэкономленные средства на других закупках другого медоборудования. Это показывает, что обл. госадминистрация тщательно подходит к каждому тендеру независимой медицины, это ЖКХ или КАП строительства. Мы наэкономили 7 миллионов в этом году, которые которые пустили на закупку оборудования для реабилитационного центра. По Сватово. Всего за полторы недели область отправила... Сватово 12-20 тонных фур, это 240 тонн материалов строительных, это цемент, это шифер, это стекло, это плитка, это клей для плитки, это две фуры 40 тонн с арматурой и железным уголком. Кроме того, сейчас в Сватово находится бригада строителей из Днепропетровской области в составе 25 человек. Мы ждем подписания договоров между строительной компанией из Днепропетровской области и облгосадминистрацией Луганской. Нам отдается под реконструкцию 7 или 8 помещений, после этого мы мы обеспечиваем строительную бригаду стройматериалами и продолжаем помогать в восстановлении Сватова. Мы продолжаем внедрять электронные услуги на портале iGov.org.ua. Сейчас таких услуг 110, до конца года еще 60 появятся плюсом, то есть всего их будет 170. Днепропетровская область однозначный лидер по количеству админ услуг, переведенных в электронный вид. И мы, когда разбирали одну из услуг, столкнулись с такой интересной вещью. Девушки меня поймут, когда вы выходите замуж и меняете фамилию, вам там нужно поменять кучу документов, начиная от кредитных карточек, заканчивая паспортами и выписками в банках. Мы придумали, как эту процедуру облегчить. Мы, конечно, не ожидаем, что будет социальный демографический взрыв после этого, но то, что меньше нервов девушки будут тратить, это уже здорово. По пассажирским перевозкам. Мы продолжаем наводить порядок в сфере транспорта, который относится пригородного к сфере деятельности облгосадминистрации. администрации, в какой-то момент мы поняли, что существующий менеджмент профильных департаментов с этим не справляется, и все идет очень медленно, поэтому был заменен начальник департамента транспорта и инфраструктуры и был заменен директор профильного государственного предприятия, который транспортом занимается. мы поняли, что в темпе Резниченко не работать не успевают и задачами не справляются, поэтому мы нашли туда людей, которые никогда с транспортом не сталкивались и которые не замазаны во всех этих куларных разборках, потому что основная задача там искоренить коррупцию ну, подчастую. А, что мы сделали? В департамент мы взяли одним из руководителей а, бывшего волонтера, который активно занимался а, вывозом пленных и раненых, в том числе из Донецка, и помогал нам а, с медициной. А руководителем профильного предприятия мы взяли бывшего ну в прошлой жизни этот человек был крупным бизнесменом и руководил достаточно крупным предприятием. Полтора года воевал в одном из добровольческих батальонов. Что мы искали? Мы искали людей с системным подходом к решению любых проблем, мы искали людей нетерпимых к коррупции. Мы искали людей с обостренным чувством справедливости. Как вы понимаете, люди, прошедшие то и своими глазами видевшие то, что там происходит, они э, к справедливости относятся совсем по-другому. В результате, в результате у нас на прошлой неделе началась следующая волна проверок пригородного транспорта. Мы проверяем такие вещи, которые до нас никто не проверял. Ну, например, места хранения транспорта. А оказывается, что многие владельцы транспорта хранят его по гаражам и по стоянкам, а не на ТП, где они должны хранить. Мы проверяем комнату отдыха водителей. Мы проверяем медперсонал, который с утра этих водителей выпускает на линии. И мы продолжаем устанавливать им GPS-датчики для того, чтобы контролировать скорость их передвижения. По результатам этой проверки мы уже понимаем, что с одним или с двумя перевозчиками будет разорван договор, потому что они его не выполняют будет новый конкурс, который мы планируем показывать в прямом эфире, куда всех и приглашаем, чтобы все видели, как проходит конкурс, кто на нем побеждает и почему. По жилью для семей погибших. Я напоминаю, что стоит задача за год, чтобы в порядка 100 семей получили квартиры от государства. На этой неделе еще 4 семьи квартиры получили. До конца года нам осталось еще порядка 30-35 квартир, которые сейчас находятся в стадии оформления. Деньги на это в областном бюджете есть. Вот на этой неделе 4 квартиры проплачены, на следующем будет еще столько же проплачено. По центру помощи АТО. За неделю в центр обратилось 139 человек, просьба каждого и пожелания отработаны. На этой неделе 158 человек получили удостоверение участника боевых действий. Кроме того, всего людей, получивших УБД в Днепропетровской области, 10 с половиной тысяч человек. Я вам напоминаю, что призвано из Днепропетровской области 25 тысяч человек, это значит, что больше половины сейчас находится в зоне АТО. Мы рассчитываем, что когда они вернутся, все этот статус получат и получат положенные им льготы, мы им в этом поможем. По по субсидиям. Еще 9,5 тысяч семей за неделю получили субсидии. Всего субсидии сейчас получают 315 тысяч семей. Я вам напоминаю, что целевой показатель – это 350 тысяч семей, которые до конца года должны субсидии получить. По социальным выплатам. В области отсутствует любая задолженность по социальным выплатам. На этой неделе область получила 6,6 миллионов гривен на выплаты детям, сиротам и лишенным родительской опеки. Эти, эти деньги дошли до районов, и на этой неделе их конечные люди получат. Бюджеты районов и городов все, все выполняются с перевыполнением.